Всем доброе, дождливое утро. Капец. Мне хочется рыдать от этой погоды просто. Холод, дождь. Я не верю, что завтра будет уже лето. Судя по прогнозу. Но если в Москве сейчас жара, то значит скоро она придет и к нам. Обычно так бывает. Но сегодня холод собачий, холоднее, чем вчера. Я на работу, ничего не меняется в моей жизни. Сейчас у меня клиентка одна. Отпилю ее, поеду на треню. Ой, как бы мне тут поместиться-то с рюкзаком. Ой. На треню поеду. Потом домой. Ой, господи. Кушать, обедать. И за Максом. Бассейн, в школу. Сегодня у нас крайнее занятие в школе. Вот. Надо купить что-то учительнице на прощание. Потому что я не знаю, увидимся ли мы еще в августе или уже нет. Ну, в общем, вот такие вот планы. Настроение вообще никакое. Потому что вот эта пасмурная дождливая погода, она вообще не способствует бодрости духа и хорошему настроению. Просто хочется спать, спать и спать. Вот. Вообще не вылазить из-под пледа. Дома все так же холодно. Вот. Спасаемся только вот обогревателями. Такой май вообще холоднющий. Жуть. Я уже думала, мы в мае будем ходить в шортах и в футболках. Ну, тут-то было. Вот. Так что вот такие вот дела и планы на сегодня. Все, девочки, поеду я. Время уже 9:04, у меня в 9:30 клиентка. Вот. Так что увидимся на работе. И всем желаю хорошего дня, несмотря на погоду. Красота. Что мы сейчас с тобой, наверное, длину уберем, да? Да. Ну сколько надо, уберем. Короче. Угу. Пока ты Мозги на осознание. Не, ну оно же пришло, знаешь, там не в 70 лет, когда уже как бы вся жизнь прожита. Хоть в 35, но оно пришло. Угу. Это тоже хорошо. Девчоночки, я отпилила первую клиентку. Подложка Bloom. Укрепляли Мика 35-м и топчик ST Super Shine. Эта клиентка у меня потеряшка. 2 месяца, она сказала, у меня не была. Вот. Все ногти потеряла. Она там устроилась на работу, в магазин. В общем, там коробки разгружает, товар расставляет. Вот. И все ногти. Она говорит, вот буквально недавно я их все растеряла, как вот только устроилась. Потому что, говорит, они уже были очень длинные. Я говорю, так а что ж ты длину-то не убрала? Да, что-то мне лень. Короче, все как обычно. Вот, поэтому я уже ей сказала, говорю, ты не пропадай, она пока не записывалась. Она говорит, я график посмотрю, она сейчас в графике 2-2 работает. Вот, я говорю, график посмотрю, потом напишу. Ну, надеюсь, что напишет. Вот, потому что девочка хорошая. Ее как клиента терять не хочется. Мы сейчас с ней работали, мне кажется, долго. Хотя нет, 1,5 часа, наверное. Разговаривали про Вайлдберрис. Она продает на Вайлдберрис, она свечами занимается. Я про нее как-то рассказывала. Она мне дарила свечку на Новый год. Она, по-моему, мне даже не одну свечку уже дарила. Вот, и она как бы вышла на Вайлдберрис и вот продает свечки. И вот мы там Вайлдберрис обсуждали. То есть, ну, так как тема эта мне интересна, естественно, она и раньше мне рассказывала про это, про все. Ну, про продвижение, там, про рекламу, как что там
Все очень сильно меняется быстро. Надо, короче, быть постоянно в теме. Вот. Ну и я ей рассказала, что я тоже. Она училась, кстати, у Кати, вот, которой я собираюсь идти на курс. Вот. И, ну, короче, у нас с ней общая тема была интересная. Мы с ней болтали. Вот, про переосмысление каких-то жизненных моментов тоже разговаривали. Давайте стол. Что она проходила очень много всяких курсов, училась у там различных коучей. Вот. И она говорит: господи, какая я была дура, и хорошо, что я хотя бы сейчас к 35 годам вообще все это осознала, потому что некоторые коучи, в кавычках, учат людей на курсах, как брать кредиты. И рассказывают им о том, что если вы можете взять кредит там, в 1 000 000 рублей, значит, вы можете этот 1 000 000 и заработать. И чем больше вы берете типа кредитов, да, обязательств, вот этих, тем больше вы будете зарабатывать. И люди ведутся, представляете? Я вот это вот слушаю и думаю: господи, я говорю: Маша, ты что? Она говорит: ты понимаешь, как я в это все верила. А меня, говорит, просто тупо гоняли в долги. Я говорю: блин, ну это капец, конечно. Я говорю: нет. Я в плане этого вообще не такой человек. Я 100 раз подумаю, прежде чем влезть в какие-то долги. Надо ли мне это? Ну, я уже рассказывала, да, мое отношение к этому ко всему, что берешь-то чужие, а отдавать-то потом свои. И мне вот честно жалко. Я не говорю, что я никогда в жизни не брала кредиты. Нет, брала, конечно, по молодости, по дурости, так скажем. И телефоны брала в кредит, и что мы там, наверное, и технику какую-то брали, я уже не помню. Ну вот. Единственное, что я как бы одобряю, так скажем, покупка в кредит, это, ну, в ипотеку, да, это жилье, собственное жилье. Это как бы, да, потому что я понимаю прекрасно, что сейчас цены на жилье вообще неподъемные, ни для кого. Это я не знаю, какие надо миллионы, миллиарды зарабатывать, чтобы сейчас пойти вот так вот спокойно наличкой купить квартиру. Вот, поэтому, ну, если только у тебя есть какой-то стартап, да, там, либо вот ты продаешь свою квартиру, там, добавляешь, или покупаешь, там, расширяешься, а если ты с нуля, да, покупаешь квартиру, то, понятное дело, там у тебя есть какой-то, допустим, начальный капитал, там, 1 000 000, да, ты его вкладываешь как первоначальный взнос, и остальное ты берешь в ипотеку. Это да, я как бы, ну, согласна, потому что накопить там 5-10 миллионов на квартиру, ну, сейчас это, ну, просто, я не знаю, нереально. По поводу машин в кредит тоже, ну, как бы 50 на 50, так скажем. Если это острая необходимость, да, там нужна эта машина, это будет единственная, да, машина в семье, и она очень нужна, там, ну, неважно для каких целей. То есть это, да, согласна, еще можно как бы подумать, но это очень невыгодно. Машины дешевеют, даже если ты берешь машину с нуля, учитывая сейчас тоже ценники на тачки, это просто капец. Ты берешь нулевую машину с салона, покупаешь ее там за 2,5 миллиона, она только выехала с салона, она уже в цене потеряла 500 тысяч. Вот, то есть, ну, это тоже абсолютно невыгодное вложение. Вот. А когда люди берут вторую, третью машину в семью и берут ее в кредит, ну, как бы для меня это странно, как минимум. Зачем? Вот. Ну, опять же, у всех, это мое личное мнение, у всех ситуации разные, поэтому у всех свои принципы по жизни и рассуждению. У меня как бы они такие. Вот. Я хочу, допустим, поменять машину, да, но я понимаю, что я не хочу брать кредит. Ну, вот. Я буду копить, допустим, откладывать деньги. И ее куплю. Вот. Есть люди, которые не умеют копить деньги. Я тоже с этим сталкивалась. Вот у меня есть девочки, они говорят: а я не умею копить деньги. Я говорю: а надо учиться. Это, как сказать, это все из головы, да.
Это тебе кажется, что ты не умеешь. Тебе просто надо немножечко проанализировать и понять, от чего ты можешь отказаться, от каких расходов в пользу, допустим, накоплений. Тем более, если это семья, к примеру, из 2 человек, да, где оба работают. Почему нельзя одну зарплату откладывать, а на вторую жить? Я так и коплю эти деньги. Я одну зарплату откладываю, ну там, может быть, не полностью, частично, а на одну зарплату мы живем. Нас 3. Ребенок, мы оплачиваем ему дополнительные занятия. Естественно, ребенок — это дополнительные затраты на какие-то развлечения, на одежду, на вкусняшки и так далее. Животные — это тоже дополнительные затраты, и не маленькие. Ну вот, ну, блин, ну вот почему у меня получается, а у тебя не получается? Значит, наверное, нужно пересмотреть какие-то свои моменты, да, жизненные, да, и хотелки свои, что вот ты, когда что-то хочешь купить, подумай 10 раз, а это действительно тебе надо, это действительно острая необходимость в этом. Ну, вот. Так же, как некоторые предпочитают ездить на такси. Я вот это тоже не понимаю. Меня бы жаба давила, честно, отдавать там по 600, по 1000 рублей в день на такси. Да я лучше сяду на автобус и за 25 рублей поеду, или там за сколько, 35 сейчас. Правда, если бы у меня не было машины, я бы на такси точно не ездила. Я езжу только в экстренных каких-то случаях. Вот мы с ребенком, когда поехали в торговый центр на ну, где они развлекались, на выпускной, да, мы поехали на такси. Хотя, в принципе, могли бы и на автобусе уехать. Ну, ладно, как бы я очень редко езжу на такси, прям крайне редко езжу. Ну, понятно, что у меня есть машина, мне проще рассуждать, но допустим, вот с работы на работу некоторые люди ездят на такси. Я бы никогда в жизни не платила бы по 200, по 300 рублей, чтобы съездить, доехать до работы и обратно. Правда. Меня бы жаба задавила. Я бы либо ходила пешком, когда тепло, вот, либо я ездила бы на автобусе. Вот. Но некоторые предпочитают тратить эти деньги, а потом говорить о том, что я не умею копить деньги, у меня типа не получается. Ну вот, а ты попробуй отказаться от такси хотя бы для начала. И тогда все получится. Ладно, девочки, что-то я растрындела. А хотя время-то еще рано. Еще 40 минут мне до тренировки. Что делать, что делать? Инструменты мыть не надо. Полы помыть, что ли? Поеду сейчас на тренировку, немножко хоть проснусь, а то вообще грусть, печаль. Сижу я, зеваю, Маша зевает, она говорит: Юля, перестань разлагать обстановку. Я говорю: я не могу просто. Вот, короче, ладно, девочки, а то я что-то тут это... Ну вот мы эту тему как бы подняли, и у меня, естественно, остались. Вот она тоже говорит, что я не умею копить деньги там и так далее. Я говорю: а вот тебе не жалко тратить там по 100 тысяч на обучение вообще какие-то абсолютно тебе не нужно? Она говорит: ну это я только сейчас поняла. Говорит: да, тогда я этого не понимала. И сейчас она пошла вот на работу, устроилась в магазин, чтобы просто дополнительно помогать своей семье финансово и своему бизнесу, да, со свечами, потому что она говорит: денег катастрофически не хватает. Я говорю: правильно. Говорю: ты же не пошла, не взяла кредит, чтобы помочь тем самым своей семье и своему бизнесу. Я говорю: а ты пошла на работу. Я говорю: это правильный выбор. Он говорит: да, говорит, ну только, говорит, вот я сейчас это начала понимать, а раньше я этого не понимала. Мне проще было пойти взять кредит на какие-то мои хотения и желания. Вот. Я говорю: ну, все правильно. Ничего страшного, говорю, все приходит с годами, с опытом, говорю. Все-таки 35 лет, пора бы уже, да, немножко думать головой, а не при любом своем хочу бежать, брать кредит, а потом хвататься за голову, а с чего мне его платить. Ну, как бы, знаете, такое себе. Так что, девочки... отпуска в кредит. Это я вообще никогда не понимала. Ну вот вообще никогда. Ну как? Как можно поехать в отпуск в кредит? Блин, это для меня вообще темный лес. Я бы даже отдохнуть и расслабиться не смогла бы, понимая, что я потом должна приехать и пахать просто как папа Карло, чтобы отдать за этот отпуск. Когда я могла бы накопить, да, то есть отдавать кредит у вас деньги есть, а откладывать деньги у вас их нет. Вот, да, вывод. Ну как? Я не понимаю. Неужели проще кому-то отдавать, чем для себя их откладывать? Неужели нет этого понимания? Ну вот
Честно, у меня в голове не укладывается. Кстати, девочки, пишите свое мнение, мне тоже интересно будет почитать. Может быть, кому-нибудь моя философия по жизни финансовая и денежная тоже поможет, да, в плане того, что вот, ну реально, вы же отдаете кредиты, вы отдаете хрен знает кому свои деньги. Вам же проще эти деньги отложить. Зачем? Короче, ладно, мне непонятно, вот, но надеюсь, может быть, кому-нибудь это поможет. Ладно, девочки, помою полы для разминочки и поеду на тренинг. Лежим с моей звездулькой. Да, моя звездулька. Она меня восстанавливает после тренировки. Да, моя сладкая. Моя девочка. Ну, пошла. Ой, девочки, сегодня была вообще адская тренировка. Я просто не какашка. Приехала, покушала и все, и упала. У меня даже нет сил пойти помыться. Ой, просто не могу встать. Лежим вот с жопкой с волосатой. Да? Ты моя девочка, моя красавица. Сегодня что-то тренер моя решила пожестить перед своим отпуском. Она 2 июня улетает в Дагестан. Но я буду продолжать ходить на тренировки. Она мне напишет программу, скинет чуть попозже. И я без нее буду ходить эту неделю. Ну, следующую она со 2 по 9, что ли. Ну, короче, на неделю. Вот, и она сегодня решила просто адски пожестить. Мы с ней разговаривали про фитнес-бикини. Я говорю, слушай, говорю, вот за сколько можно... ну, сделаться фитнес-бикини. Она говорит, ну, в твоем случае можно за год, если, типа, не будешь лентяйничать. Я говорю, блин, прикольно. Я говорю, ну, я, говорю, готова, только, говорю, такая, чтобы была фитнес-бикини на минималках. Потому что я сильно раскачанное тело женское вообще не люблю. Жопка, ты что меня всю спинала? Вот. Ну, короче, вот мы с ней поговорили. И она, видимо, решила меня начать убивать просто. Не что ты там мне кусаешь? Я не могу, они когда так зубкой делают, такие классные эти собаки. Ты, собачья дочь. Собачья дочь. Сладкая, вкуснятина. Вот, в общем... Поставила себе цель быть в фитнес-бикини на минималках. Посмотрим, что из этого выйдет. Просто для меня быть просто худой — это не вариант. Ну, как бы это не красиво. Для меня красивое женское тело — это стройное. Амечка, я разговариваю. Стройное, подкачанное тело. То есть там не нужно иметь гору мышц, там перекачанных и так далее. Это я не люблю. А когда, знаете, худенькие ручки, худенькие ножки, и плюс они в тонусе, то есть как бы видно, да, рельеф, хоть какой-то рельеф. То есть я не говорю, опять же, про гору мышц, а именно какой-то минимальный рельеф. Вот это для меня красивая женская фигура. Когда нет, естественно, висящего живота, чтобы не обязательно, чтобы там были прям кубики-кубики, но чтобы это был подтянутый плоский животик. Вот. Ручки рельефные, плечики рельефные, ножки рельефные, попочка кругленькая, вот, а не висящая, непонятно докуда. То есть вот это для меня красиво. Я бы вот в идеале хотела бы именно таких результатов. То есть супер там накачанное тело. Ну, как бы мне не надо, я не спортсменка, да, профессиональная. Вот. Просто хочу выглядеть хорошо и красиво в свои почти 40. Вот. Пусть 25-летние девочки завидуют. И вот я себе поставила тоже такую цель, что я бы хотела, чтобы к 40 мое тело выглядело примерно так, как я себе это представляю.
И это очень меня мотивирует. Ами, нельзя. Ами, иди сюда. Пытается мой подставку для телефона. Говорит, ну-ка нельзя. Вот жопка. Вот жопка. Отдай. Короче, девчонки, вот такие вот рассуждения. Что-то я сегодня прям зарассуждалась. Вот. Как вы думаете, у меня получится? Вы будете за меня болеть? Вы будете в меня верить? У меня мечта. Давно уже, кстати, я об этом думала, что я бы хотела в свои 40 лет подарить себе фотосессию в таком, знаете, стиле. Ну, не голом, конечно, но в таком откровенном стиле. Ну и, конечно же, для того, чтобы выглядеть на этой фотосессии красиво. Ами, ну-ка слезь. Необходимо иметь красивое подтянутое тело. Не просто худое, а именно подтянутое. Вот. Я хочу осуществить эту свою задумку и мечту. Так что, девчонки, поддержите меня. Как-нибудь, каким-нибудь добрым словом. Скажите, что вы в меня верите, что у меня все получится. Я прям что-то настроена решительно. Надоело мне все это. Я хочу в зеркале смотреть на себя и просто наслаждаться видом, а не смотреть и думать, о боже, какой кошмар. Так что вот такие вот дела. Сейчас поваляюсь немножечко и буду выдвигаться уже за Максом. Поедем с ним в басик, в школу. Купила учительнице Рафаэлку. Что-то, не знаю, цветы, что, они завянут. Ну, хотя конфеты тоже съест и все. Вот, ну, что-то у меня сил нету ничего придумывать. Вот, надо было об этом, конечно, подумать заранее, что-нибудь на Валбере заказать. Ну, я ж как обычно, блин. Все в последний момент. Ну, видите, у нас и решилось все в последний момент. Я же не думала, что мы перестанем ходить вот так вот резко. Я-то думала, что мы еще все лето будем ходить туда. Вот, поэтому думаю, ладно, я заезжала в магазин, вот там на кассе увидела Рафаэла, думаю, о, отлично, купила ей коробочку Рафаэла, подарю. Вот, ну, что поделать. Как-то так. Может быть, еще в августе встретимся с ней. На занятия походим, чтобы уже перед школой вспомнить все, как говорится. Вот. Ладно, девчоночки, поваляюсь. Вон Мечкос ко мне опять пришла. Сейчас мы с ней чуть-чуть поваляемся. Да надо пойти в ванную. Ох, вообще сил нету. Но надо как-то себя перебороть. Всем добренькое утро. Вот и наступила пятница. Я очень рада. Наконец-то это совершилось. Сегодня обещают плюс 21. Мы ждем, держим пальчики. Пока с утра очень свежо, 13 градусов всего. Вот. Но днем вот обещают до 21. Сегодня у меня планы поработать. 2 клиентки у меня. Потом забрать Макса с садика пораньше и пойти гулять. Если погода будет радовать, то, конечно же, гулять. Так, девочки, сейчас я так вот чуть-чуть хочу выложить эти. Наконец-то муж принес салфетки с машины. Они уж почти неделю лежат у него в машине. Вот. Я, если нужно, пишите, ссылочки оставлю. Всегда беру эти салфетки. Там в коробке в наборе 6 таких вот упаковок. И в одной упаковке 120 штук. Пахнут приятно. Вот, достаточно влажные. Я всегда их беру домой и на работу. И еще мне пришел штатив. Блин, а было в машине выложить, ну ладно. Штатив для машины новенький. Оставлю пока в пакетике.
салфетки надо подкупить. Вот. Потом в машине его прикреплю на обратном пути. Так что вот такие планы на день. Завтра выходной. Какое счастье. Мы будем спать до победного. Что муж каждое утро просыпается. Я его бужу, он говорит: господи, опять ты не даешь поспать? Я говорю: слышишь? Я говорю: не даю поспать. Говорю: это работа не дает поспать. А сейчас будет прям напряженная работа и у меня, и у него, потому что отпуск. Это ж так всегда, перед отпуском пашешь, как папа Карло, потом после отпуска пашешь, что мгновенно забывается, что ты там был. Вот. Ну, это надо пережить, переждать, перетерпеть. Так что, девчоночки, такие дела. Ладно, буду я готовиться к клиентке. Мне еще надо будет инструменты помыть перед уходом. Вот. Я обычно накапливаю там 6-8 комплектов и мою. Так, у меня комплектов, я не знаю даже сколько. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 комплектов. Плюс еще у меня, по-моему, там что-то на заточку. Ну вот. 15. Что-то у меня на заточку лежит. 15 комплектов. И вот я их подкапливаю, мою и стерилизую. Не могу я так работать, знаете, когда мало комплектов, допустим, вот на день, да, и каждый день их мыть, и потом это... Мне проще много комплектов иметь и не париться вообще. То есть я могу вообще, если я, даже по 3 человека в день буду принимать, это что у нас? На 5 дней мне хватит. То есть я 5 дней могу вообще не думать об этом. Ну, я обычно раза в 2, в 3 дня, смотря как их использую, мою. Ладно, опять я, растрындела. Все, девчоночки, всем желаю хорошего дня. Типа модно френч просто полоской одной. Сейчас вскрытие, говорит, все покажет, блин. И я тебя прибью. Девчоночки, я отработала нон-стоп. Так, сейчас я расскажу про первую, потом про вторую. Значит, с первой клиенткой, и со второй, в принципе, подложка была Bloom. С первой мы укрепляли гелем Мой Рай, рисовали френч Фокси 140-м. У обоих был топ ST Super Shine. Второй мы укрепляла я Зиной Cover Pink. И вот такие цвета у нас были на ручках. От Deep Nail 27, 05, 04, 28 и 16. Девчонки, что происходит? Я опять вся обчихалась. Просто я не могу, меня свербит в правой ноздре. Жуть как сильно. Я с первой чихала нормально. И сейчас со второй тоже. И до сих пор у меня свербение в носу. Я ж тогда, когда обчихалась, думала, грешила на ресницы. А сейчас-то, что? Столько времени уже прошло. Не может же быть на ресницы, снова. Неужели у меня аллергия на какую-нибудь хрень, которая цветет сейчас? Ничего не понимаю вообще.
Как меня это бесит, блин. Вот прям свербит именно в одной ноздре, в правой. А ее, кстати, последние дни у меня и закладывало. Я даже на ночь капала нос, потому что ну, спать невозможно. Левая дышит вообще нормально, а правую закладывает. Что это за фигня такая? Все-таки это не на ресницы, я так думаю. Не может же быть такого, что вот... Так, мне сейчас надо девочкам написать, когда мы там расписались. Не может же быть такого, что вот в первый день и сейчас там спустя сколько прошло уже времени? Неделя, полторы? Хрен знает, не знаю. Я, кстати, так мастеру и не написала по ресницам, что я, наверное, буду снимать. Но просто если это не на ресницы, то зачем я буду снимать ресницы? Ой, не хочется, честно, идти к врачу. Даже сейчас надо сдать миллион анализов, чтобы вообще понять, на что аллергия. Это миллион денег. А перед отпуском хотелось бы денежек подсобрать. Ну и так тоже ходить невозможно. Сейчас вот мне клиентка посоветовала Зодок, вроде как она после него не спит. Надо зайти в аптеку, какие-то антигистаминные спросить, которые не дают снотворного эффекта, потому что я не могу. Я если выпью, я потом сонная курица. Мне это не нравится. Я и так сонная курица, а тут вообще жуть какая сонная. И так я не хочу тоже. Что я не помню, я стол протерла или не протерла вообще. Памяти нет. Так что, девчоночки, такие вот делишки. Все, я отпахала. Сейчас уберу. Инструменты уже поставила мыться. Помою. И поеду домой. Надо пообедать. Да, потом заберу Макса пораньше и пойдем гулять. Вот. Может быть, что-нибудь вам поснимаю с прогулки. Девчоночки, сейчас я вытираю, значит, инструменты после мойки. И знаете, что у меня произошло? Я просто сломала твизеры. Просто они откололись. То есть у меня минус одни твизеры. Они уже такие грязненькие, старенькие. Надо мне это в сфере помыть все инструменты. Короче, это должно было быть вот так. Ё-моё! Короче, ладно. Все, выкидываем твизерочки. И это, кстати, мои любимые от Юлии Голубковой. Crazy Nails Studio. Вот. Раньше она была Crazy Nails. Сейчас она Crazy Luck называется. Жалко, конечно. У меня есть, ну, как бы основная масса твизеров у меня именно от нее, но есть и другие фирмы. Но вот ее самые лучшие. Они не требуют дополнительной заточки. Я, конечно, давненько уже у нее их не покупала. Вот. Но они классные. Все хочется же подешевле что-то найти, да, еще и чтобы доставка была бесплатная. Я вот, по-моему, пару штук за последнее время брала на Вайлдберрис, но это не то пальто. Они были недорогие, и нужно было их затачивать дополнительно. Поэтому, девочки, кто-то мне как-то кидал какие-то твизеры. Я, по-моему, даже сохраняла. Надо поискать. Но если вам не сложно, продублируйте, пожалуйста. Если кто работает твизерами и заказывал их с ВБ. Ну, чтобы цена была тоже, там, знаете, не за 2-3 тысячи, а в пределах, там, 1000 рублей. И чтобы они были уже с ручной заточкой. То есть, чтобы, грубо говоря, я их купила и начала работать. Вот, порекомендуйте, пожалуйста, посоветуйте. Я буду вам очень-очень признательна. Вот, ну а я все дела закончила, все, поехала отдыхать.